Это кадры с прямого эфира финала крупнейшего в мире баянно-аккордеонного конкурса «Трофей мира». Именно в этот момент, 7 ноября, стало известно, что воспитанник Илишевской детской школы искусств Вадим Тухватуллин стал лучшим баянистом среди 36 участников в категории до 10 лет. Успех Вадима был признан первым таким крупным успехом республики на данном конкурсе. Буквально вчера я узнала, что Республика Башкортостан с 1951 года ни разу не выигрывала этот конкурс. Наш Вадим смог пробиться в чемпионы среди юных баянистов. Для нас это огромная гордость. Ему было всего 5,5 лет, когда он впервые взял в руки баян. И уже в 6 лет малыш-баянист взял свою первую вершину, заняв первое место на всероссийском конкурсе «Звездная россыпь». Активно. Сейчас музыканту 10 лет, и баян стал его лучшим другом. Прошло всего несколько дней с момента подведения итогов «Трофея мира», а Вадим уже приступил к изучению новой программы на новом инструменте. Во-первых, появился дополнительный ряд, вот 5, здесь 4. Во-вторых, инструмент намного больше, на 3-4 сантиметра выше, и объем, вот, сравните, тоже на 3-4 сантиметра. Ну, так он хороший. Мне, конечно, только еще привыкать около месяца-двух. Инструмент сразу ощущается, что поддается дрессировке для Вадима тяжело, он уже маленько по-другому, и получается ведение меха идет, и звукоизвлечение отличается от предыдущего баяна. Ну и по массе тоже тяжело, уже как бы работать и работать вот с этим инструментом. Вадим родился в талантливой семье. Мама Гульназ Фандалисовна и папа Азат Арамилевич, преподаватели в детской школе искусств, являются известными музыкантами. Можно сказать, судьба двоих сыновей была предрешена. Оставалось только выбрать инструмент. Старший брат Тимур выбрал аккордеон, а Вадим остановился на баяне. В прошлом году Тухватуллины сразили своей игрой и Леонида Якубовича, поучаствовав на «Поле чудес». А до этого Вадим блеснул своим талантом на детском шоу «Лучше всех». Темное пространство, не жалей, плывут лица, не жалей, надо забыться, не жалей, с новой страницы. За плечами Гульназ Фандалисовны огромный преподавательский опыт. Являясь одновременно и мамой, и преподавателем юного виртуоза, она признается, что для оттачивания мастерства необходимо постоянно обновлять программы, ежедневно, упорно заниматься. Хотя всегда есть искушение дать слабину, дать ребенку лишний часок отдохнуть. Все время говорю своим детям и ученикам, что музыкант – это как спортсмен, олимпийский чемпион. Либо ты трудишься по несколько часов в день, да, либо не трудишься. Подготовка у нас проходила так. Все дети летом играли на улице, а Вадим сидел за баяном. Меня, конечно, ругали, зачем, даже муж говорит, зачем у тебя наш сын, говорит, сидит и как бы играет и занимается. Ну, говорю, мы подготавливаемся к конкурсу, нам это надо, необходимо. Ну, как бы, да, если мы заявились, мы прошли отборочный тур сперва. Первый тур Санкт-Петербургская консерватория проводила отборочный тур, Вадим прошел. И все. Раз его выбрали, как бы представитель от России, да, мы отнеслись к этому ответственно, значит, Вадим, нужно дальше работать, да, занимаемся, все. Я, конечно, молилась, чтобы он хотя бы попал в первую десятку. Потому что, когда я смотрела до этого, когда результаты объявляли, как играют 7-летние дети, как 8-летние дети, вот именно из страны Китая, я прям была поражена. Думаю, как так они могут? Ну вот, получается, чем Вадим взял, тем, что вот он играет душой, эмоциональностью, прям вот, и, видимо, члены жюри это все почувствовали. Как бы, если, например, его конкуренты, которые немножко ниже его, как бы сыграли ярко, как бы технически все хорошо, да,
Но вот именно вот этой отдушины эмоциональности вот и не хватило, видимо, да. За счет этого, видимо, Вадим и покорил там членов жюри. Расскажи про конкурс «Трофей мира». Было ли тебе сложно участвовать в нем? Сложно это ничего сказать, сложно это было очень сложно. А готовиться это мы где-то месяц готовились. Конечно, в один момент было и хорошо, приятно, и неприятно, потому что надо тебе будет готовиться на этот конкурс. А ты хотел гулять, готовиться надо было. И вот, как начали мы готовиться 2-3 часа в день, каждый. Когда ты узнал, что ты победил, какие у тебя были чувства? Радость, все. Прыгал? Нет, Нет. лежал. Лежал и улыбался, да? Ну, потом пришлось встать и зайти на Zoom. Нас поздравили. Сказали, что победители, объявили первое место, и все на этом. Сейчас у Вадима небольшой творческий перерыв, но сливаясь воедино со своим баяном, он каждый день продолжает заполнять коридоры музыкальной школы своей по-настоящему живой музыкой. Нет сомнений, о Вадиме мы еще услышим. И не раз. Алина Хадимуллина, телерадиокомпания «Илиш».